Корабли храбрые, бескрайнее море далеко плавают. Птицы быстрые, выше высокого в заоблачные горы летают. Раньше самого раннего история эта случилась. Пустое пространство в бездне бездонной было в начале дел отдаленных. Мысли метались в темных морях, где пыль и песок, и вода, все пустое. Но сила движения дорогу творила, поток южных рек стал горящей стихией. Рубеж безвременья был свергнут навеки, и звон пустоты в песнь борьбы обратился. И жара, и стужа в пустоте сражались. Власть над тихой бездной между собой делили. И родила битва пламени и льдины великана Иния. Жизнь, начало дивное. Время пришло, боги опомнились, что звезды золотые малы для неба. Солнце повсюду не ведает места, вместе с луной по ветвям скитаясь. Жилище людей лишь огонь обогреет, а люди мрачны и в делах своих злые, и темные силы кругом окружают. И звезд у соседа себе не хватает? Ни рано, ни поздно, всему свое лето. Так дети вне дома игру начинают. Родители рядом спросить не желая, не зная, что ждет их. Молва мировая. Красивые дети, как боги светлы. Их я породил, значит, быть мне великим. Ты сам, как огонь в этом темном миру, как луч уголька. Греешь камни вокруг, а дети взрастут, мир собой освещая, и внуки мои будут так же светить, и все вокруг меня станет светом блестящим, и сам золотой стану богом для всех. О, темень земная,
О темные мысли, о слуги мои, на совет собирайтесь. Как в бренной земле можно мериться с нами? Лишь ум недалекий слова так слагает. А дети, ах, дети, их только в рождении померить возможно, как слепок далекий, творимый богами. А дальше темнеет их мудрость земная. Давайте достойно вершить правосудие, востребовав все, что дарили когда-то, и разум, и счастье, и в детях награду. Пусть старость седая настанет внезапно, и руки оружие не смогут держать. Стихи, что слагались, и в счастье, и в страхе, пусть мирно молчат, ум держа на замке. Созвездия теперь пусть заблещут над крышей, соседям в раздумье, ему невдомек. Безумие в глазах, то богов наказание, но детство должно продолжаться счастливо. Пусть высший вердикт утвердится на тверди, детям дорогу проторим средь звезд. Золотая пусть солнце к повозке цепляет, а брат в бег с луною берется за ней. Веленью Всевышних не встретишь преграды. С тех пор пробегают по небу земному девочка солнце, день предвещая, и мальчик серебряный, светоч ночной. Люди с тех лет много дней просчитали, на небо свой взор обращая нечасто, а светлые дети на тропах небесных смеются, катаясь, вечно летая.